Сейчас мы споем песню. Вообще, вот так у меня в моей жизни сложилось, что все в моей жизни связано с моей фамилией. Вот у меня фамилия Бабушкин, я провожу эту бабушкину дачу уже много лет. Пою часто для бабушек вообще на всяких праздниках. Ну, вообще, одним словом, да. И меня по имени редко называют, хотя у меня имя Андрей, но таких имен у каждого второго, правильно? Вот, поэтому у меня чаще всего по фамилии, и вот из этого родилась следующая песня.